Днепропетровск – город, в котором некомфортно жить человеку. Беду можно ждать с любой стороны. Вот так однажды семья Чайковских с улицы Лабораторной проснулась ночью и поняла – их дома, их крепости больше не существует. За четыре года никто не пришел на помощь. Семья Чайковских и в планетарий ходить не нужно. Звездное небо над головой им подарили соседи. Проснулись однажды ночью от жуткого шума и увидели панораму соседнего двора. Наша половина с левой стороны и правая сторона – это была соседи, наши совладельцы. В 2006 году они начали постепенно все разбирать. Сначала разобрали крышу, потом начали снимать перекрытие. В конечном итоге разобрали полностью до основания, разобрали всю свою часть дома. Потом начали рыть котлован, увеличивать себе котлован. Сделали с этой стороны подкоп и упал простенок с фронтоном полностью, который разделял наши две половины дома. Хозяйка второй половины дома Фатима Андрух ни у соседей, ни у Гаска разрешения на строительные работы не спрашивала. Из официального ответа Инспекции государственного архитектурно-строительного контроля Горсовета. За результатами розгляду вашого звернення, інспекція ДБК повідомляє, що об'єкт по вулиці Лабораторній 30, не зареєстрований в інспекції ДБК як об'єкт реконструкції чи нового будівництва. Газк ситуації ознакомився і переложив з больної голови на здоровою. Ще в 2006 шостого перенаправив дело в районний совет. Однак у місцевої власті управи на нерадівих застройщиків нет. Все полномочия, говорит председатель Жапневого райсовета Виктория Лукашова, в руках у ГАСКа. Наши как бы, полномочия – это обращаться в ГАСК. ГАСК имеет право штрафовать, ГАСК имеет право привлекать к ответственности путем административного влияния наложения штрафа. Мы еще проводим профилактическую работу. Соседка по сей день не выплатила пострадавшим ни копейки. Семья Чайковских без малого четыре года живет в трех стенах. Вместо четвертой – ковры, одеяла и клеенка. Не дождавшись помощи от районной власти, жильцы обвалившегося дома искали правду в жертневом суде. Не нашли. Стражи закона оставили дело без рассмотрения. Истцы якобы трижды не явились на судебные заседания. Никаких документов из суда не приходило. Ни повесток, никаким, ни заказным, ни